Всем привет, пацаны, меня зовут Саша, а сегодня мы будем играть в Brawl Stars. Как вы знаете, мы под видео «Врагам жопы» мы набрали достаточно много лайков, из-за чего я хочу выпустить эту серию. Надеюсь, это видео заберет еще больше лайков. Ну а мы приступаем к видео, начинаем. Так, нажимаем «Играть». Естественно, нам надо поиграть маленечко перед тем, как начать тему разговора. В общем-то, сегодня тема разговора то, что как меня обманули. Меня один школьник обманул. Правда, не моего возраста, а где-то первоклашка или вообще подготовительный класс, я не знаю. Подготовительный, наверное, класс. Он меня обманул, сказав то, что он может на Киви скинуть где-то 5000 рублей. Естественно, за игру со мной. Бесплатно. Моя игра со мной стоит где-то 10 рублей всего-то, 10 рублей. Не 30, не 30, 10 рублей. Я, естественно, согласился, он со мной поиграл. Он сказал, все норм, сейчас скину. Говори свой Киви, я, естественно, сказал, и он своровал у меня где-то 5000 рублей. То есть он мне не отдал, а своровал. Я ему сказал, у меня наоборот пропали 5000 рублей, они появились. И он сказал, это не моя проблема, чувак, наверное, ты что-то не так сделал, и, наверное, какие-то хейтеры к тебе узнали твой Киви. И оказалось, что это мой хейтер. Ну, я не знаю, у меня всего 4 подписчика. Но я уже предлагаю со мной играть, потому что у меня есть все бойцы. Ну, в Бравл Старсе. В общем-то, думаю, что-то нужно предпринять с этим школьником. Он, по-моему, вообще еще в детский сад ходит. Но я не знаю, нужно что-нибудь это сделать. Ну, не знаю, хотя бы отобрать у него Киви-карту. Я понимаю все, конечно же. Я не буду показывать переписку, потому что это может сделать бан на Ютубе за эту переписку. А бан я, естественно, что не хочу, правда. Правильно, я не хочу бан. Но и поэтому я не буду показывать вам переписку. После этого я удалил ВК, и теперь со мной можно поиграть, только пишите мне в WhatsApp. Естественно. Ну просто так. В общем-то, о чем я говорил, да. И он говорил, у тебя есть все бойцы, чувак, нафига тебе эти деньги? 5000 рублей. У меня было там всего-то 6 рублей. Ой, 6000. Ну, вы поняли, да? И он своровал 5000 рублей. На данный момент у меня на Киви, хотя 7000 рублей, я положил себе, ну, попросил, чтобы мне еще положили, в общем-то, 5, ну, где-то 6000 рублей. Я еще маленько потратил на Brawl Stars. Там задонатить хотел. И, в общем-то, о чем дальше? Он сказал, нафига тебе это, давай ты лучше ак продашь. Я тут прямо сказал, сейчас прямо продам. За сколько спрашиваю? Ну, все же я спросил, за сколько? За 10 000 рублей. У меня 10 000 рублей было, ну, как раз я положил себе. Понимаете? 10 000 рублей. Это не хухры-мухры, 10 000 рублей. Но я отказался по одной причине, потому что он меня уже обманул и своровал у меня деньги. Я уже себе, когда он сказал 5000 рублей, игра бесплатная игра с тобой. И он меня обманул, он своровал у меня деньги. Это уже уголовное преступление, и вы понимаете, да? Так, я просто хотел, чтобы было столкновение. В общем-то, и у него, знаете, сколько кубков было? 9 кубков. Вы понимаете, он недавно играет. У него даже ниты нету. Я ему и то поднял 9 кубков.
Ну, вместе в Шеде один раз играли, и он сказал классно. Ну все, пацаны, на этом все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.